Чувства намного сильнее оказались. Буду курить одно за другой, будто сегодня мы снова расстались. Может, не чувства, скорее всего, я не заметил, что вы однозначно любите. Да не меня одного. Больно душе. Отвратительно. Мрачно. Заняты вечно. У вас много дел. Может, приснилось мне это, не так ли? Может, сошел я с ума. Заболел. Глупо играя в наивном спектакле. Коль я не прав, то последний вопрос. Вы почему так решительно рядом? Видно, не хватит мне всех папирос, чтобы понять, где отравлено ядом. Не забывайте влюбленность потом. И не жалейте, что билось нескладно. Главное, также не думать о том, что вы могли бы вернуть все обратно. Можно писать про любовь без конца. Можно сравнять нам ее со Вселенной. Но не губить в умилении сердца, даже когда наплевать откровенно.